Все мы с вами прекрасно помним, как совсем недавно нам новая власть обещала, обещала, что будет слушать людей, обещала, что начнет тотальную борьбу с коррупцией, обещала, что будет прислушаться к людям и только после этого принимать решения. Что на самом деле мы видим? На самом деле мы видим все с точностью наоборот. Коррупция процветает, коррупция движется с ремильными шагами. И вместо того, чтобы создавать новые рабочие места, чтобы поддерживать тот рабочий класс, который в действительности дает энергетическую независимость нашей Украине. Это шахтеры. Рабочие места, поддержание шахт, это налоги. Это налоги во все фонды. Это налоги, прежде всего, пенсионный фонд. Это пенсии всем жителям, всем жителям Украины. Поэтому мы возбуждены всем тем, той ложью, которую они говорили буквально год назад. Мы возбуждены такой властью и говорим «Нет коррупции! Начните борьбу с коррупцией!» С коррупцией в то время, когда патриоты Украины проливают свою кровь за целостность Украины. Коррупционеры, высоких чиновников получают отжимы, откаты. Отжимы, откаты и обращаются. У меня есть такое предложение. Если, если чиновники, если олигархи, патриоты Украины, где они заработали миллиарды на этой земле, пускай сядут за круглый стол и пускай каждый из них докажет, кто больше патриот Украины. Пускай положат деньги, пускай поддержат армию, пускай поддержат народ. Пускай поддержится Украины. С болью, со слезами смотришь телевидение. Бабушки, дедушки, пенсионеры, те люди, которые откладывали копейку на, на похорона, на будущее, чтобы их могли похоронить, отдают эту последнюю копейку. В свое время на майдан в нынешнее время на армию они хотят поддержать патриоты украины на наши олигархи зарабатывая большие деньги на этом не хотят помочь украины народу украины не хотят поддержать тех патриотов которые отдают свою жизни поэтому есть такое продолжение сядьте и покажите и доложите что вы есть патриоты Украины, потому что благодаря рабочим рукам, благодаря тем благам, которые создает простой рабочий человек, они зарабатывают на этом большие миллиарды и поделиться не хотят в трудное время. Поэтому правительству, которое не держит свое слово, которое поступает со своим народом таким образом, я хочу сказать, аньба! Аньба!